Всем привет! У нас наша девочка заболела, питомниковый кашель нашли у нее, или еще называют аденовирус второго типа. Она очень сильно кашляла, ночью просыпалась, не могла спать от кашля, утром сильно кашляла, когда просыпалась, и также при сильной активности тоже кашляла. Здесь вот я вам покажу, чем мы ее лечим. Это бисептол, диазолин, иммунофан. Такие ампулы вводятся подкожно в холку. И бронхолитин. И вроде бы ей становится легче. Потому что вот сегодня она проснулась и уже очень мало кашляла утром. Надеемся, что поправится. В комментариях напишу результат.